Это шла мировая вторая. В кичливых заломах мышиных пилоток, под лающий покрик ефрейторских глоток, на танках, на волнах бензинового смрада дошла, докатилась до стен Сталинграда. И были у этой проклятой войны и щеки красны, и подсумки полны, и страсть неуемная топать да топать и втаптывать все, что еще не втоптало, и тысячелетний разбойничий опыт, и тысячетонная ярость металла, и горы трофеев в армейских базах, и злое презрение в армейских глазах. И тут на смертельную схватку с врагами, а времени ждала, а месть торопила. Стрелковый окоп на Приволжском кургане, глазастая юность моя заступила. И были у юности этой моей винтовка, да штык, да в кустах соловей. И встала она против черного вала, из школьного класса в сражение шагнула, бескровные губы пыльцой обметала. Мальчишечий чубчик грозой принагнула. Казалось, небесные рушились своды, земля ходуном под ногами ходила, и плавились камни, и дыбились воды. И юность моя победила.